Это самый лучший кемпинг на Черном море. Почему он самый лучший, я сейчас вам расскажу. Вот поверьте, я объехал, наверное, все Черноморское побережье, вот от мыса Тарханкут до Батуми. И лучше этого места нет. Завтра мы уезжаем, и мне так хочется здесь остаться еще на недельку, на две, потому что здесь созданы все условия для отдыха караванеров, для отдыха вот с такими вот домиками. Потому что одно из самых даже лучших мест в мире. И в описании этого ролика есть координата этого кемпинга. Но найти его просто вводите в гугле Black Sea Camping у реки или Black Sea Camping Батуми, и вас навигатор ведет прямо сюда. Ну а что это за место? Пошли посмотрим.